В основном идет большая часть круизные заметки из разных стран. У меня их за спиной уже более 90, ровно 90. Вот совершенно буквально два месяца назад получилось возможность вырваться. Была мечта попасть в Бангладеш на кладбище кораблей. Но эти события там уже не описаны, это уже не пошло эту Съездили, посмотрели. А так все разные страны, вот в том числе. Ну, благодаря тому, что два года тому назад, это уже прошел первый год войны, мирная моя работа уже стала э, круизным экспертом. Меня вот в командировку служебную отправили в Лондон, там в Санкт-Хэмптоне. каждый год наша круизная компании Rail Caribbean спускаются корабли на воду. И вот очередной корабль, самый инновационный на 2015 год корабль, как бы события, ну я один, я пишу, я снимаю. И звонит кума супруга. Моего дорогого Пума, я говорю, ты знаешь, кажется, э -э -э хватит тебе быть одиноким, приезжай в Винницу, есть серьезный разговор. Итогом этого разговора, Мисс Винница 2008, мой маленький Сталинград, я сюда приехал с вещами, пообщались. были между этим поездки на фронт регулярные, то есть она этого недопонимала, все, но я ей сказал на первой же встрече, я человек сложный, у меня, я знал, у нас разница в возрасте, но ты будешь моей женой, самой счастливой женщиной. Вот два года я эту планку, которую сам по себе поставил, я ее поддержу. Я в Виннице только имею одну большую претензию, что я это чудо забрал из Виннице, никто мне глаз не подбил, никто мне зуб не выбил, даже на колесо никто не выбил. Вы знаете, когда в то есть... время мы с Виктором и с ребятами, которые здесь есть, ездили в расположение 93-й бригады, где стоял грач командирный дроты, окраина Донецкого аэропорта от расположения 800 метров до взлетки я говорю, ты знаешь, Андрей, кажется, я приехал, я в сказал, Кто? Но я долго ломался, все-таки сказал, кто он сказал, да, я тебя понимаю. Все, это самая лучшее лицензия. Хотя она мне нравится. Ладно, ну вопрос не в том. Книга заканчивается тем, что по большому счету дороги, к счастью, не разные. Для меня вот мое счастье одно я реально счастливый человек. З, занявшись волонтерством, то есть я не, не хотел и не собирался. Для меня 14 год, когда у нас, я знал, что у нас есть в стране армия, я плачу налоги, налоги немалые, путешествую по миру, бизнес у меня процветал Вон в то время, у меня было несколько своих компаний, которые занимались и доставкой грузов из Европы, да. и, тур, и турагентство, и круизная компания, в том числе, в которой я работал своему большому удовольствию. Вот как бы сбылась мечта, чтобы увлечение и работа совпадали. Мало что захочу я путешествовать, мне еще платили деньги.